сегодня всей семьей пришли болеть за Гварс. Мы на хоккей пришли первый раз с семьей. Хочу детей приучить к спорту. Приехал из Кирово-Чепецка болеть за Акбарс, за Яшу Рылова. Детская хоккейная школа его помнит, всегда переживает за него. Я приехал из Ижевска. Я приехал из Омска, из города Омска, где тоже есть хоккейный клуб, как вы знаете. Но сердце мое принадлежит Акбарсу. Мы одна большая семья, мы болеем за лучший клуб в мире, за наш казанский Акбарс. Мой любимый игрок Матюш-Огром Александр Свитов, чтобы команда его слушалась. Любимый игрок в команде Джастин Азеведо. Как можно больше голов, голевых передач, быть лидером команды. Нападающий Токачев, удачно, наверное. Джастин Азеведо и Оскар Мюллер. Побольше голов. Дмитрий Обухов, почаще посылаться и выходить чаще в атаку. Любимый игрок Оскар Мюллер и Джастин Азеведо. Любимый игрок Азеведо. Мюллер. Оскар Мюллер. Джастин Азеведо. Оскар Мюллер. Качев. Удачи ему. Свитов, конечно. Я желаю ему хорошей игры, больше шайб. И чтобы Акбарс дошел до финала. Вратари мне наши нравятся. Гарипов и Рюнес. Молодцы, стоим до последнего. Дядя Эмиль. Я его очень люблю. Мы хотим, чтобы наша любимая команда выиграла сегодня и показала, главное, красивую, честную и бескомпромиссную игру. Больше голевых передач. Чтобы они все были результативными. Я хочу, чтобы Акбарс победил. Чтоб 4 они шайбы забили. Победу, здоровье и счастье. Команде Акбарс мы, конечно же, желаем побед. Больших, много и интересных игр. Я хочу пожелать, чтобы они победили. Удачи. Зачастую ее нам не хватает в реализации моментов. Пожелать здоровья нашим игрокам. Скорость, умение и сила принесут нам успех. Я хочу пожелать команде уверенности, успеха и победы в этом матче. Мы всегда верим в их победу. Хочу пожелать, чтобы мы взяли Кубок Гагарина в этом году. У нас самая лучшая команда, у нас самые лучшие игроки. Омск болеет за Акбарс. Сабинцы болеет за Акбарс и желает побед. Буглима болеет за Акбарс. Альмис болеет за Акбарс. Кирово-Чепецк болеет за Акбарс. Яша Рылов, ты лучший. Азнакаева болеет за Акбарс. Ура! Акбарс, алга!